Зритель мой, здравствуй. Юный москвич поступил в Московский государственный университет имени Ломоносова на геологический факультет. Потом приехал на студенческую практику в Приморье и остался здесь, монашествовать. И сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы поговорим с клириком Успенского храма города Владивостока, иеромонахом Марком Корниловым. Здравствуйте, батюшка. Добрый день. Как к вам правильнее обращаться? Ну, обычно обращаются просто отец Марк. А сколько вам лет? 38. Вас не смущает, что люди старше вас обращаются к вам отец? Когда-то, может быть, несколько смущало, но сейчас нет уже. Уже привыкли? Да. Я понимаю, что это просто форма церковного этикета. Иеромонах Марк Корнилов родился в 1983 году в Москве в семье геологов. В 2000-м поступил в Московский государственный университет на геологический факультет. В 2003-м, после третьего курса обучения, был направлен на производственную практику в Надеждинскую геологическую партию и принял решение остаться в Приморье. Осенью 2003 года переводом продолжил обучение в ДВГУ, которую окончил в 2006 по специальности теология. В 2004 принял монашеский постриг. В настоящее время преподаватель ДВФУ, настоятель домового храма преподобного Сергия Радонежского, клирик храма Успения Божией Матери Владивостока, обучается в аспирантуре Дальневосточного государственного университета путей сообщения по специальности философия, этика и религиоведение. Ведет беседы по изучению Библии в паблике Instagram. Ваше детство прошло в Москве? Да. Каким оно было? Хорошим. Ну, с одной стороны, таким, наверное, несколько хулиганским, потому что приходилось на 90-е годы. Прям хулиганили? Ну, не то, что прям Дрались, слишком. дрались. Ну, не без этого. Что еще? Какие грехи детства? Грешки. Ну, знаете, как говорится, все время хотелось что-то попробовать, и какие-то предостережения не всегда не останавливали. Там, если где-то над обрывом повесили гидрант, нужно было обязательно с какого-то дерева туда спрыгнуть. И даже если говорили, что кто-то упал там и сломал руки, это никого не останавливало. Ну, я сколько помню, все мое окружение, оно было таким. А где вы в Москве жили? В центре? Солнцево. Нет, это окраина. Это прям самая окраина. Там... Солнцевские, как раньше называли. Ну да, микрорайон, он еще самый дальний. То есть Солнцево все-таки достаточно большое, а там Новопеределкино. В старом Переделкино резиденция патриарха, а вот Новопеределкино это вот новый район, и там тогда было еще 100 метров, и была Москва перечеркнута. Сейчас, конечно, уже Москва уехала туда, в сторону Калуги еще дальше. Как вы учились в школе, честно? Не прикладывая должного усердия, к сожалению. То есть, если что-то получалось, то да. А если... что получалось? Гуманитарные, точные науки лучше шли? Ну, больше шла математика почему-то, биология. Сколько я так помню, у меня проблемы с русским были всегда. Кто ваши родители? Они геологи оба, и отец, и мать. То есть вопрос уже отпадает, почему мальчик поступил на геологический? С одной стороны, да, с другой стороны, это решилось в последний момент. То есть были варианты? Где-то в классе в 10-м по какой-то необъяснимой причине, ну для меня тем более, родители тоже, ну мама, по крайней мере, говорит, какое-то безумие было вообще. И я должен был поступать в институт телекоммуникаций какой-то. Я уже забыл какой там, на шоссе энтузиастов. А потом в 11 классе, и, собственно, говорят, да куда он идет? На кафедру родную гидрогеологии. Ну, это было интересно. Вы понимали, что вы постучались в те двери? Да. Конфликта внутреннего не было? Не было. Куда еще? В МГУ и поступил все, и был очень рад. Практика в Приморский край когда случилась? Это производственная практика была, не учебная, после 3-го курса. Вы приехали в Приморье, наверное, на несколько недель, может быть, месяцев, а остались на долгие годы. Почему? Что случилось в вашей жизни? Как бы так покороче сказать. Ну так, если скажем о монашестве, вообще я стал задумываться уже на 2-м курсе. Но я думал, что я закончу МГУ, собственно, специалитет, и потом уже буду там, поживу в монастырях, посмотрю. Случайно попал в храм в Казанской Божьей Матери на Егершельде. И там узнал, что будет большое торжество на Русском острове в монастыре Серафима Саровского. Столетие памяти этого святого. Поехал туда, и вот там у меня вот сложилось именно чувство, что я должен остаться.
Вот как это, собственно, рационально объяснить, достаточно сложно. Конечно, мы позвонили там опытному духовнику, или как там называют в церковной среде, старцу. И он интересно очень ответил, он сказал, что да, пусть остается, сдает билет и остается. Это по телефону, естественно, происходило. Я говорю, у меня билетов-то нет еще. То есть я билет обратно еще мы Не брал. не покупали. Но там так сложились обстоятельства, что я вынужден был купить билеты и сдать их потом. Такой момент интересный. А почему вы на втором курсе, будучи, там, не знаю, 18-летним юношей, задумывались о монашестве? О девушках все думают. И о сексе 24 часа. Я не знаю. Это, наверное, из-за того, что мне попались такие книги. А именно не о древних монахах, а о монахах больше нашего времени. Где-то о подвижниках там, каких-то вот послевоенного периода. Помню, меня книга очень впечатлила об оптинских новомучениках. Может быть, если вы слышали. В 93-м году, по-моему, их убили. На Пасху, На по-моему. Пасху. Да, И да, вот да. об их жизни, как они жили, тоже, как они пришли, собственно, как они себя вели. Я помню эту книгу, я не мог ей насытиться. Я ее перечитывал, просто меня она очень сильно поразила. И вот с этого как-то вот началось именно такая склонность именно к... Я на самом деле же еще до конца не знал, что такое монашеская жизнь, как ей жить на самом-то деле. Это именно по книжкам все, это потом уже понимаешь. А что это ваша непросто. семья верующая? Вы из верующей семьи? Вы церковленный были человек? На тот момент нет. Нет, да? Мы как-то вместе шли, начали как-то в храм ходить. Вот после посещения у нас в Киеве родственники, и вот я помню, после первого курса я туда поехал, и вот после этого у меня началось. Причем тоже как-то... До этого я в храм особо не ходил, а потом вдруг раз стал ходить. Почему, я не могу ответить на это. Удивительно. Во сколько лет вы приняли постриг монашеский? Это был 2004 год. Это 21 год мне было. 21 год. Это было трудное решение? Нет, на тот момент нет. 21 год. Что я понимал? Да? Ну, то есть ты готов идти вообще на все, только вперед. Но вперед, я не знаю, там, в жизнь, в бой, а тут же понимаешь, что у тебя совсем иная жизнь будет. Да, да, и ты к этому готов. На это можно решиться только в юности. Многие скажут, что вы лишили себя многих плотских радостей. У вас могли быть красивые дети, например. Могли быть, могли не быть. То есть, Но что об этом рассуждать? не Нет, жалели, не жалел. и никогда не жалели? Нет. Или бывали минуты, секунды? Нет. Понимаете, вот когда есть некая внутренняя уверенность, что я там, где я должен быть, ты эту уверенность ни на что не хочешь менять. Родные как восприняли ваше решение? Сначала очень тяжело. То есть неприятие было? Да. Но у меня родители мягкие. Если бы, наверное, они были бы такие пожестче, они, наверное, приехали, меня бы за шкирку забрали. Мне потом мама рассказывала, что она очень сильно переживала, потому что, то есть, это некое такое неконтролируемое разрушение. Ей казалось, что она теряет сына. То есть не то, что сына, а твоих планов на сына, да, как ты все это представляла, это неконтролируемый процесс. Но в определенный момент она сказала, что я как в один день проснулась, и у меня было четкое ощущение того, что если бы ты вернулся, произошло что-то страшное. И потом я успокоилась. Известно, что вы читаете для своих подписчиков в Инстаграме библейские лекции по текстам беседы. Беседы, хорошо, по текстам Ветхого Завета и Нового Завета. Насколько велика ваша аудитория? Ну, небольшая, они там, может быть, 100, 200, 100-150 человек просматривают. Ну, я надеюсь, что полностью просматривают. Смотрите, и все же, наверное, для большинства нашего общества, воспитанных на школьных и студенческих программах, истинное знание дает наука, а не Библия. Библия – это что-то ненаучное. Ну, как поверить в то, что за 6 дней был создан мир? Этому же не учат в школе и в высшей школе, а вы говорите за 6 дней. Слово «кто мы». Ну, священники. Если мы читаем текст за 6 дней, только вопрос, что это за дни. То есть это не 6 суток. Не 6 суток? Нет. То есть вот этот день, вообще это слово, которое переведено на русский как день, на латинский в том числе, оно же означает период времени. Ну, в принципе, и сам день – это период времени между восходом солнца и его закатом. То
То есть именно этимология этого слова, она именно такая, deus, да, если по-латинское брать. Но причем, знаете, есть же полемика не только между, скажем так, светским отношением к этому, к шестодневу так называемому, и церковному. То есть внутри церкви же есть такие люди, которые говорят, нет 6 дней. Когда им вот эти все ваши филологические изыскания никакого отношения не имеют, собственно. Вот написано 6 дней, значит 6 дней. Буквально. Да, а у них спрашиваешь, ну смотрите, вот если буквально даже читать, написано, за 6 дней Господь сотворил мир, а 7-й день он почил от дел своих. Этот 7-й день, он когда закончился? Он говорит, когда? Он говорит, он продолжается до сих пор. То есть 7-й, то есть с точки зрения богословия, с точки зрения Библии, 7-й день он идет уже, ну если брать церковное летоисчисление, там 7,5 тысяч лет уже, да. То есть в любом случае, то есть и богословие, и даже буквальное прочтение, если полностью читать этот отрывок о сотворении мира и о том, что Бог сделал, он говорит о том, что это не 6 дней, не 6 суток. А что вы преподаете в университете? В университете я преподаю священное, ну так, обобщим, священное писание. И Ветхого, и Нового Завета. Еще каноническое право мне доверили. Вы строгий преподаватель? Нет. А священник строгий? Ну, раньше был строже. Почему помягче? Как говорится, узнал как человеческую природу. Несовершенную. Да, что вот это вначале кажется, что надо... Максимализм некий, Ну да, что все должно быть правильно, что... Ну это всегда так, в юности все только черное или белое, а потом ты понимаешь, что есть еще оттенки серого. Полутонов, тысячи. Да, что не всегда ты выбираешь между плохим и хорошим, ты бывает выбираешь между плохим и еще хуже. И очень плохим. Да, поэтому тут это с опытом приходит. К сожалению, это одна из проблем вообще священства в России, потому что раньше это объясняли более опытные пастыри, более молодым. А сейчас вот наше поколение вынуждено было вот с нуля какие-то вот эти вещи только своим опытом. И вот бывает, что уже стыдно перед теми людьми, которым, может быть, я был строг необоснованно. Вам трудно просить прощения? Нет. Ну, сейчас нет. Но все равно бывает же там вот... Нет, сейчас нет, потому что понимаешь, что ты можешь ошибаться очень часто. У вас были моменты на исповеди, когда человек рассказывал какие-то страшные вещи, что вам просто становилось не по себе? Нет. Ну, наверняка каялись и в убийствах, и в каких-то еще... Ну, я не могу об этом говорить. Нет, но мы же не персонально говорим, что Иванов Петров. Дело все в том, что как-то меня так сразу настроили, может быть, не повезло в этом плане, с наставлениями на исповеди, что священник же, он только свидетель, то есть человек кается Богу, поэтому ты не к себе относишь вот эти все слова, то есть человек раскрывается перед Богом. И, может быть, из-за этого я не так. То есть я, наоборот, радуюсь, когда человек с себя все это сбрасывает. И, может быть, вот это чувство того, что ты видишь, что человек очищается, оно и не ввергает тебе какой-то, то есть ужас от чего. То есть, наоборот, некая радость, что человек наконец-то нашел в себе силы со всем с этим справиться, ну или, по крайней мере, начать с этим бороться. Какие наибольшие вызовы сегодня перед РПЦ? Вызов в том, что русская церковь должна стать, ну не знаю, конечно, может, громко сказано, все-таки она не должна становиться субкультурой. Но внутри церкви это постоянно оно есть, что мы некая субкультура. А это не должно быть. А как должно быть? Ну, просто должны быть христианами, то есть, не делать такое, что вот православие, это, там, например, это казачество, или что православие – это кокошники и косовороты, что православие – это колокольный звон. И золото на куполах. Да, например, то есть это же не так. То есть Господь уже, как бы если историосовски так подходить, то Бог, Он уже показал, что это не так. Когда все было в храмах, в колоколах и по золоте, и одним мгновением все это исчезло. Почему? Потому что православия как такового, вот именно как его представляли, масштабного в России не было на тот момент. Ну вот смотрите, смотришь старые фотографии резиденции патриарха Петерима, Алексия I в Переделкино, и смотришь фотографии домов загородных региональных епископов, 2 мира, 2 кефира, что называется. Там была скромность у патриарха, а здесь как-то так роскоши много, и у людей очень много вопросов. Монах дает обет нестяжания
А на самом деле как-то так дорогие машины, бизнес-классом летаем. Да. Ну, вот надо спрашивать непосредственно у этих людей. Ну, вас это как непосредственную плоть от плоти, это внутри напрягает, раздражает? У вас есть вопрос? Нет, ну, меня это не то, что раздражает. И вопросов у меня нет, потому что я Нет понимаю, вопросов. как это формируется, собственно, как это существует. Просто вопрос зачем. Зачем это, да? Да, то есть, особенно монаху, потому что он с собой же ничего не возьмет и никому Да не никто с передаст. собой не возьмет. Ну, и никто и никому не передаст даже. То есть понятно, как это формируется все у человека, что оно постепенно складывается, вот это отношение к роскоши. А я когда вижу роскошь, батюшка, церковную, мне кажется, он не верит. Если Нет, бы он верил, нет. что верблюд быстрее в игольное ушко, чем богатый в Царстве Небесном, он бы так не жил. Ну, вот так обыватель мыслит. Разные есть священники. Есть очень верующие священники, и вот они с течением времени забылись. Они были у истоков, как говорится, возрождения церковного. Тогда они еще были, собственно, не очень там, богатыми, может, еще что-то. Ну, вот, но они очень много сделали, и отчасти они поэтому внутри оправдывают, что я очень много потрудился, поэтому это результат моих трудов. Это может быть и так. Может быть, если это перевести в светскую систему координаты, там в трудочасах это все расписать, и затрат нервов и все остальное, может быть, это так и будет. Но вопрос, ты же все-таки священник, то есть тут дело не в том, достоин ты как Да. человек этого, а ты как пастырь должен думать еще о том, ну вот как это все со стороны выглядит. Ваш месячный бюджет примерно каков? Бюджет. Ну, если ничего не происходит, там, Да, вот болезнь, обычная жизнь. да, ну, 1010-15. И вам хватает? Мне, да. Ну, кроме того времени, когда я летаю, собственно, к родным в Москву. Батюшка, согласно опросов ЦИОМа, 5% россиян говорят, что они полностью соблюдают Великий пост. Большинство из них, из нас, вообще в руки Библию не берет. Но в то же время мы все называем себя православными. Вот ваше мнение Мнение на эти нестыковки. нестыковки. Русь крещена, но не просвещена, да, вот это вот почему-то сколько веков этот тезис работает, к сожалению, да, что отчасти это и наша вина. Ментальность наша. Нет, не сколько ментальность, то есть все-таки все равно ответственность на пастыре. Конечно, пастыри не с луны спускаются, да, они из того же народа выходят. Да, из того же двора. Вот, поэтому тут, конечно, все взаимосвязано, но с другой стороны, если я вижу, например, да, там что, ну, люди как-то себя так вот, с одной стороны, я православный, говорят, но там православие, ну, в очень повезет, если оно в зачаточном каком-то состоянии, а то это не православие, а просто некое такое магическое отношение к религии. Вот, но я виню себя, ну, в целом, так, то есть пастыри церкви, да, потому что ну, мы должны как-то просвещать людей. А если мы этого не делаем, или наоборот, поддерживаем некие такие магические отношения к религии, то о чем речь вообще? А вообще у жизни есть смысл? Если есть, то в чем он заключается, на ваш взгляд? Ну, для каждого человека же свой смысл. в А жизни. вот для меня, на ваш взгляд? Для меня он в Боге, в следовании Ему. Того, чтобы в том, наверное, чтобы чувствовать его рядом с собой. А если после жизни существует, после смерти существует жизнь, то почему мы все так боимся умирать? Потому что это неестественно для человека. Это некий противоестественный для человеческой природы феномен. Потому что человек создан не для смерти. Она вошла в человеческий род из-за грехопадения. И поэтому наше существо, оно противится этому как только может. Но, к сожалению, после грехопадения мы живем в стихийном мире. Не можем этого избежать. У вас есть в жизни человек, с которым бы вы не хотели встречаться на одном тротуаре, условно? Нет. Вас обижали? Обижали, но С вами были несправедливы? отчасти. И что, вы это забыли все? Да. Это не может. Ну, не придаю этому значения. Но чайник обиды кипел вначале Вначале да. и долго. Нет. Я, наверное, пошел в маму. Отходчиво очень. А трудно смиряться?
Вот мы же все люди, у каждого эго, у каждого я, у каждого гордыня, все что угодно есть у нас. Смиряться трудно, потому что, ну, если мы говорим про православного человека, так, например, он понимает, что Господь его вставит именно в такие условия, в которые именно сложно смиряться. Именно его. Для того, чтобы он что-то в себе преодолел, чтобы он вырос духовно. В этом же смысл, в духовном росте. То есть должен преодолеть это, должен стать выше этого. Поэтому, конечно, смиряться. Оно же еще всегда неожиданно. То есть, если к этому готовиться, наверное, было проще. А ты идешь себе спокойно И думаешь, вот какое прекрасное утро, и тебе раз и прилетает. Да. И как? Ну, тяжело, но ты же понимаешь, что это все. Потом оно, когда чайник перестает Кипеть обиды. так все осаждается, ты понимаешь, что это было вообще такое. Вот, надо принять это. И принимаешь. Вы хороший сын, как вы думаете? Я думаю, что нет. Почему вы так думаете? Ну, оценивая свои поступки, там, насколько я был внимателен к родителям. Сегодня вы внимательны? Насколько расстояние позволяет. Звоните маме часто? Ну, мы общаемся так раз в неделю, но хорошо общаемся. Ну, по видеосвязи, собственно. Отец у вас здравствует? Он скончался. Давно? 2 месяца назад. Извините, а что ушло вместе с отцом? Ну, с отцом сложнее было, да, потому что он с определенного возраста с нами не жил уже. Понимаете, иногда вот, когда я переживал смерть родственников, тех, кого, собственно, я любил при жизни, они все практически, ну, все, кого я знал, они все уходили тогда, когда я уже был священником. И у меня не было вот этого чувства, что они ушли. Поэтому, собственно, ну, и переживания, они несколько другого характера, наверное. То есть просто вот у Бога все живы, для меня это не просто слова. Это ощущение. Но вы абсолютно уверены, что вам когда-то доведется встретиться с Богом? Да. Что вы ему скажете? Я ничего ему не скажу. Это все слова будут лишними. Потому что при встрече с Богом ты будешь понимать, что Он видит тебя целиком и полностью. Поэтому там что-либо говорить, бессмысленно. Это просто будет именно встреча, долгожданная. Ну, в полноте. Понятно, что мы Бога как-то можем переживать еще здесь, на земле. Но после смерти это уже будет такая встреча более полная. Главное, чтобы это была встреча радости, а не встреча страха, как я на это смотрю. А вы боитесь Бога? Боюсь его огорчать. Насколько можно это слово применять, опять же, к Богу. А ваши слезы близко, отец Марк? Что? Слезы ваши близко? Что это Вы означает? можете от чего-то заплакать? Могу. Но это редко происходит. Ну, от чего, например? Это могут быть слезы, которые будут приходить во время молитвы, и понять, от чего это происходит, невозможно. Ну, бывает просто какой-то, может быть, трогательный момент в фильме или музыке. Он может трогать, ну, это душевно уже. То есть бывают слезы духовные, а бывают душевные. Вот, поэтому у меня есть и те, и другие. Вы счастливый вот в эту минуту по своим ощущениям? Да, пока не началась работа. Да, счастливый. Часто бывает, счастье же миг, нельзя быть всегда счастливым. Вот эти миги и фрагменты счастья часто бывают, Да. а несчастье. Несчастье, Когда чувствуете несчастье? Это происходит раз в году, когда я собираю бумаги для трудоустройства. Чувствую себя глубоко несчастным в этом. Что значит для трудоустройства? То есть в университете я каждый год собираю пакет документов. Не любите эту всю Ой, бюрократию? я вот больше всего, если спрашивают, что я больше всего не люблю, это вот это, эти бумажки собирать. Для меня это просто хождение по мытарствам каждый год. Понятно. Это был иеромонах Марк Корнилов. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.